«Солнышко, держи, это тебе». Бабушка по маме протягивала пятилетней внучке красивую куклу. «Мама, зачем?» — возмутилась молодая женщина, укачивая младшую трехмесячную дочь. «Как это зачем? Ей и так мало времени и внимания достается. Она не обязана страдать», — строго посмотрела на дочь Евгения Алексеевна. «Она не страдает. Мы сейчас сидели, собирали пазлы», — устало возразила Мария. «Ага, ей всего 5 лет. Ей в куклы играть хочется», — не унималась женщина. «Деточка, разве я не права?» «Хочу в куклы играть. Спасибо». Конечно же, девочке больше нравилась позиция бабушки, чем мама. То же самое было и с бабушкой по папе. Дедушки, как правило, старались не вмешиваться. Света впитывала все, как губка. И если с родителями она вела себя нормально, то с появлением на пороге бабушек и дедушек тут же становилась глубоко несчастным ребенком. «Саша, пора это прекращать», — объявила Маша после того, как закрыла за родителями дверь. «Света уже становится неуправляемой». «Согласен. Ане уже год, а такое ощущение, что внучка у родителей одна, и это Света», — поддержал жену Александр. На выходных молодая семья пригласила родителей в гости праздновать первый день рождения Ани. «Светочка, держи!» — вручали подарки бабушке. «А то ведь тебе тоже праздника хочется». «А ничего, что день рождения у Ани? Что за цирк опять?» — разозлилась Мария. «А что такого? Она все равно еще ничего не понимает», — в унисон отвечали женщины. «Так, либо вы одинаково относитесь к обеим внучкам, либо не приходите больше», — объявили позже Мария и Александр. Родители обиделись. Отношения они свое не поменяли, ссылаясь на то, что родители Светочку обделяют в пользу младшей, но вести себя стали скромнее. Время шло, дети росли. «Иди отсюда, мелкая!» — фыркала Светлана, пряча от Ани куклу, в которую она не играла, но и сестренке не давала. Ведь она же ее, Светина. Аня хныкала, потому что игрушек у сестры было много, и все они были красивые, яркие. Трехлетняя девочка не понимала, почему сестра не дает ей куклу, ведь она же отдаст. «Свет, но ты же все равно не играешь. Аня поиграет и вернет», — уговаривала старшую дочь Мария. «Я не обязана с ней делиться. Мне эти игрушки бабушки дарили. Вот пусть в свои играет», — надменно отвечала 8-летняя девочка, продолжая учить уроки. Уж за этим родители следили строго, что невероятно раздражало бабушек и саму Свету. «Бабушка, они меня учиться заставляют, а сами с Аней сказки читают», — жаловалась она Евгения Алексеевне. «Так они учат с ней алфавит. Получается, тоже уроки делают. Тебе разве не помогают?» — строго спросил дед. «Помогают», — тяжело вздыхала внучка. «А Ане мультики включают, а я тоже хочу». «Тебе не дают мультики смотреть?» — злился Борис Иванович. «Дают, но со мной они строже», — дула губки Светочка. «Мать, посмотри на эту королевишну. Избаловали вы со сватьей девку, она теперь над родителями издевается», — ругался дед. «Чтобы все поровну теперь было. Этой игрушку, значит, и младшей тоже. Хватит!» «Идем, моя сладкая, я тебе тортик купила. Будем чаевничать», — обиженно фыркала она на мужа и уводила ревущую внучку. На 8 марта бабушки с дедушками ожидаемо пришли в гости к детям. «Светочка, вот тебе новый рюкзак, какой ты хотела», — вручили подарок старшей внучке. И тут же с шоколадкой стали поздравлять младшую. «Анютка, держи». «За старое?» — рыкнул Борис Иванович, а потом протянул деньги дочери. «Маш, купите Анечке хорошую игрушку, такую, какую она сама захочет». Анечка улыбнулась. Она очень хотела куклу, такую, как у сестры. Так же получилось и с родителями папы.
Бабушки обижались, Света злилась, а родители одобрили такое дело. Они старались детей не обделять. «Маша, ты привози Свету на выходные к нам. Одну. Анечка еще маленькая. Боюсь, не справимся». Через неделю позвонила Маше мама. «Нет, мам, либо обе, либо никто. Хватит», — таков был ответ. Родители решили больше не пускать старшую дочь куда-либо одну. Им надоело, что каждый раз она возвращалась капризной и неуправляемой. «Мама, за что ты так со мной? Ты меня совсем не любишь?» — рыдала Света, сидя дома. «Очень люблю, поэтому и не хочу, чтобы ты уезжала», — устало отвечала Мария. «Пойдемте гулять». «Я не хочу с ней», — встала в позу старшая дочь. «Света, солнышко, ты должна помогать сестре, дружить с ней», — терпеливо уговаривала мама. «Я ей ничего не должна», — фыркала Светлана. Спустя 10 лет. «Света, помоги мне, пожалуйста, сделать домашнюю работу по математике», — попросила Аня сестру. Она знала, что та отлично в ней разбиралась. «Я не обязана тебе помогать», — неизменно отвечала Светлана. Мама, слышавшая этот разговор, посоветовалась с мужем, и они решили нанять дочери репетитора. «Мам, пап, я решила жить с бабушкой», — объявила старшая дочь за ужином. «Они правы. Аню вы любите больше». «С чего ты так решила? Мы вас обеих любим одинаково», — неприятно удивились родители. «Мне вы на каникулы на море с Людой денег не дали, а Ане репетитора, пожалуйста», — раздраженно ответила Света. «Во-первых, у тебя репетиторы тоже были. Во-вторых, ты учишься на платном. В-третьих, тебе было 17 лет. Мы не могли тебя отпустить на море без взрослых», — разозлился отец. «Могли, но пожалели денег. А у бабушек не хватило, они бы дали», — плаксиво ответила дочь. «Хочешь жить с бабушкой? Пожалуйста. Только имей в виду, что ты сама ушла из дома. А раз ты такая взрослая, то и денег мы тебе давать не будем», — поставил точку отец и ушел в комнату. Он очень был зол и боялся сорваться. «Ну и ладно», — обиделась Света, а на следующий день перебралась к бабушке. Только те ее запросы удовлетворить не могли, да и здоровье стало подводить от выкрутасов старшей внучки. Пришлось ей вернуться. «Это ты во всем виновата», — тыркала она младшую сестру. «Я не должна из-за тебя страдать». «Да, Маша, избаловали вы Свету. Но это и нормально, ведь для ее воспитания у вас вечно нет времени», — заявила позже Евгения Алексеевна. «Мама, избаловали ее вы, а теперь просто пожинаете плоды», — устало ответила ей дочь. Ничего не менялось, только Света периодически сбегала к бабушкам, пожалеть себя любимую, ведь дома заставляли учиться и не давали разгуляться. А ведь она уже студентка, совершеннолетняя. Светлана выскочила замуж рано, на 3-м курсе института. Муж ее был приезжим, старше девушки на 3 года, и уже работал. Зарабатывал немного, но работу свою любил. Стали жить у Евгении Алексеевны. К тому моменту дедушки уже не стало, и бабушка пригласила любимую внучку к себе. Муж Светы, Павел, был спокойным, неконфликтным и хлопот не доставлял. Правда, выпить любил и компанию хорошую. «Ань, я не обязана терпеть тебя тут», — заявила как-то Света, когда сестренка сбежала ненадолго к бабушке. «Забудь о том, что мы с тобой родные». «А я не к тебе пришла», — возразила Аня, глядя в глаза сестре. «Тогда зачем ты тут?» — удивилась молодая женщина. «Я не обязана перед тобой отчитываться», — широко улыбнулась сестренка. Откуда была такая ненависть к ней со стороны старшей сестры, Анна не знала. Но она настолько привыкла к этому, что и правда считала Свету посторонней, и ей уже не было обидно за безразличие и раздражение, что она всегда чувствовала в отношении себя.
Вскоре умерла и бабушка, оставив свою квартиру Свете. Та рыдала на похоронах, а все вокруг ее жалели. Паша был пьян, ему было все равно. Анна же, которая к этому времени устроилась на хорошую работу, благополучно закончив университет с отличием, сама оплатила похороны бабушки и поминки, ведь у Светы теперь не было спонсора, а экономить она не привыкла, соответственно, денег в семье не было. «Аня, ты бы хоть помогла сестре, бедно же живут», уговаривала вторая бабушка, папина мама. «Тебе же в жизни повезло, а Светочки вот нет. Павлик пьет. Так пусть выгоняет Павлика, и сразу ей легче станет», отмахнулась Анна, которая как раз собиралась на свидание с замечательным парнем. «Ты что? Они же семья!» – испугалась бабушка. «Ну да, алкаш этот ей ближе, чем я. Он семья, а я нет. Вот пусть он ей и помогает», – разозлилась Анна. «Ань, так нельзя! Она твоя сестра, ты должна быть добрее!» – качала головой Варвара Дмитриевна. «Бабушка, ты пойми, я ей ничего не должна», – грустно улыбнулась девушка и убежала по своим делам. «Это вы ее такой жестокой воспитали», – выговаривала она позже сыну и невестке. А те, переглянувшись, лишь вздыхали, потому что доказывать что-либо маме было бесполезно. Анна дополнительно училась, встречалась с хорошим парнем Андреем и много работала. Света родила. Сына своего Матвея воспитывала так, как умела, то есть таким же эгоистичным и наглым, как она. Анна с Андреем поженились, купили большой дом, много работали и были счастливы. Новый год решили отмечать в своем доме. Пригласили родителей и бабушку. «Анечка, а ты Свету позвала?» – спросила Варвара Дмитриевна. «Нет», – удивилась внучка. «Тогда и я не приду». «Почему? Будешь с ней встречать?» – улыбнулась Анна. «Нет, они меня не приглашали. Но я считаю, что ты не права. Семья должна встречать Новый год вместе. Ты должна пригласить ее», – строго возмутилась бабушка. «Я тебя услышала», – ответила внучка, вспоминая то время, когда Света от нее отказалась. За пару дней до праздника позвонила Света. «Я слышала, что Новый год вы решили отмечать в своем доме?» Коротко поздоровавшись, уточнила сестра. «Ага. А чего не приглашаешь? Мы тоже хотим за город, да за накрытый стол. Ты должна была мне уже давно позвонить. Я же твоя сестра старшая», как всегда нагло заявила Света. «И на новоселье нас не приглашала». «Света, я тебе ничего не должна», вернула ей Анна слова, которые постоянно слышала раньше. «Ты сама от меня отреклась. Вот и живи своей жизнью, а в мою не лезь». Молодая женщина завершила разговор с сестрой и пошла заниматься своими делами, которых перед праздником было много. Света же, обидевшись на несправедливое к себе отношение, приехала к родителям. «Мам, как она могла?» – негодовала старшая дочь. «За что боролась, на то и напоролась», – хмыкнул отец. «Пап, ты чего?» – опешила Света. «А того, сама виновата, не лезь к ней». Мужчина был строг. Они с женой очень переживали за трудные отношения между дочерьми, но те научились не общаться. А родители просто приняли это, ведь по-другому не получалось совсем. Свету баловали и жалели все подряд, ведь она старшая, а значит и любви ей меньше, и влетает больше за все. И как бы родители ни старались не делить дочерей, Света сестренку ненавидела всей душой. Ей очень нравилось то, что все ее жалеют и балуют. И она научилась этим пользоваться. Родители пытались бороться, только без толку. Свету было не остановить. Поэтому они не понимали, чем недовольна Светлана. Ведь все идет именно так, как она хотела. Летом Анна с мужем собрались на море.
С собой они пригласили родителей. Родители обоих отказались. У них летом сад. Зато Света не заставила себя долго ждать. «Ань, мне тут бабушка сказала, что вы на море едете», — позвонила она сестренке. «Едем», — согласилась Анна. «О, здорово! Возьмете с собой Матвея?» — обрадовалась Света. «Свозите его сами», — хмыкнула сестренка. «Мы не можем, работаем, да и дорого это. Ты планировала сына отправить с нами за наш счет?» — догадалась Аня. «Ну да, родители же все равно не едут. Так только дешевле выйдет», — растерялась Светлана. «Нет, мы не можем его взять. Ему только 5 лет, да и заниматься ребенком мы не готовы», — отказала молодая женщина. «Ань, это же племянник твой, ты должна его баловать иногда». «Нет, Света, не должна. Когда хочу, я его балую». Аня напомнила сестре о нужных подарках для племянника, которые она передавала через бабушку. «Эгоистка! Нахалка! Ты должна мне помогать! А ты...» Ругалась Светлана на младшую сестру, но та уже завершила разговор и не слышала этого. Когда не стало бабушки, дедушка переписал квартиру на Аню. «Потому что так честно. Ты должна отдать ее мне!» — кричала Светлана на Анну позже, когда не стало и дедушки. «Почему?» — удивилась молодая женщина. «Потому что бабушка любила меня больше, да и нам нужнее, я беременна». «Нет, Свет, я тебе ничего не должна. Раз дедушка так решил, значит, так и должно быть», — не согласилась Анна, которая к тому времени тоже ждала дочку. У Светы родился второй сын, а вот первый не принял братишку. «Матвей, ты должен мне помогать, это же твой брат», — уговаривала Света сына присмотреть за младшим, пока она готовит. «Нет, мама, я не просил братишку, поэтому я ничего ему не должен», — отвечал старший ребенок и уходил в свою комнату. А Света тихонько вздыхала и делала все сама, потому что помочь ей некому. Сыну все равно, он не обязан. Паша, как всегда, пьян, а родители отказываются привечать внуков. Либо вместе, либо никак. А младший еще слишком мал, чтобы у бабушки оставаться. А Аня — эгоистка, конечно, откуда ей Свету понять? У нее таких забот нет, живут припеваючи и бед не знают. А ведь могла бы и помочь сестре. Поехали на дачу к маме, и Матвея бы взяли. Не должна она. Должна, еще как должна. И кто ее только этому научил? Не должна.